Бог чтит своих помазанников. Пока я буду проповедовать, я хочу, чтобы вы просто знали, что Дух Святой продолжает двигаться над людьми. Я не буду прерывать проповедь, я буду продолжать проповедовать, но Дух Святой двигается над людьми. Обещайте, что вы не будете смеяться, или вы будете серьезны, когда я скажу, какую проблему Бог мне показывает. Хорошо? Обещайте? Не смейтесь, хорошо? Кому-то это беспокоит, и это большая проблема. И Бог мне сказал, он хочет его исцелить. Есть человек, у кого проблема и неприятности в заднем проходе. И Господь хочет вас исцелить. А также есть другой человек прямо там, здесь в зале, кого прямо даже сейчас она начала вдруг чувствовать себя плохо, эта женщина. Вы чувствуете у вас кровь, кровотечение. Бог мне сказал, чтобы сказать вам, положите руку на себе. Бог видит эту ситуацию. И вы пойдете домой. Вы не дойдете домой с этой кровью. Она прекратится. И сядет. Бог это сделает. Так что Дух Святой будет вот так продолжать двигаться, пока мы будем слушать Слово. Я сказал, откройте 3 книга Царств, да? 3 книга Царств, или еще не сказал, не успел. Это 3 книга Царств, 13 глава, с 1 по 10 стихи. Я бы хотел кого-то позвать, чтобы мне помогли читать. Но, как обычно, иногда я лучше читаю, чем некоторые... чем некоторые коренных жителей. Хорошо, 3 книга Царств, 13 глава, с 1 по 10 стихи. И вот человек Божий пришел из Иудеи по слову Господню в Вифиль в то время, когда Иеровоам стоял у жертвенника, чтобы совершить курение, и произнес к жертвеннику слово Господне, то есть муж Божий человек произнес к жертвеннику слово Господне и сказал: жертвенник, так говорит Господь, вот родится сын дому Давидову, имя ему Иосия, и принесет на тебе в жертву священников высот, совершающий на тебе курение, и человеческие кости сожжет на тебе. Странное пророчество. И дал в тот день знамение, сказав: вот знамение того, что это изрек Господь. Вот этот жертвенник распадется, и пепел, который на нем, рассыплется. Когда царь услышал слово человека Божия, произнесенное к жертвеннику в Вифиле, то простер Иеровоам, это царь, Иеровоам руку свою от жертвенника, говоря: возьмите его. Он вот так сделал: возьмите его, возьмите этого пророка, возьмите этого мужа Божьего. Разве это не интересно? Царь указывает пальцем на сына Божьего, на мужа Божьего. Возьмите его и венела рука его, которую он простер на него. И не мог он, то есть парализовалась рука его. Парализовалась рука его, которую он простер на него. И не мог он поворотить ее к себе. И жертвенник распался, и пепел жертвенника рассыпался по знамению, которое дал человек Божий словом Господним. И сказал царь человеку Божию: умилостиви лицо Господа Бога твоего. Умилостиви лицо Господа Бога твоего, и помолись обо мне, чтобы рука моя могла поворотиться ко мне.
І умилостивил человек Божий лицо Господа. И рука царя поворотилась к нему и стала, как прежде. И сказал царь человеку Божию: зайди со мной в дом и подкрепи себя пищей, и я дам тебе подарок. Но человек Божий сказал царю: хотя бы ты давал мне полдома твоего, я не пойду с тобою, и не буду есть хлеба, и не буду пить воды в этом месте. Ибо так заповедано мне словом Господним: не ешь там хлеба, и не пей воды, и не возвращайся той дорогой, которой ты шел. И пошел он другой дорогой, и не пошел обратно той дорогой, которую пришел в эфир. Непонятно, да? Я проповедую сегодня на теме: Господь чтит своих помазанников. Но суть в том, что когда Бог тебя призывает служить Ему, если у вас насморк, сильный насморк, вы примете ваше исцеление. Если Бог вас призывает служить Ему, Он просто вот так не бросает вас на войну, вот вы живи, как ты живешь. Как получится, так и вы живи. Если Бог призывает человека служить Ему, Бог стоит за этим человеком. Но Бог таких людей называет помазанники свои. Помазанники. Я проповедую на теме, что Бог чтит своих помазанников. Если ты призван Богом служить Ему, либо через музыку, либо через проповеди, либо просто ходить, просто служить Богу, просто ходить в церковь, ты не простой человек. Бог наблюдает над тобой. Но всякий раз, обратите внимание, когда Бог дает Его слово или поручение кому-то что-то делать, что-то начинает реагировать. Когда Бог тебе говорит духовное слово, слово от уста Господа, земля начинает реагировать. Земное начинает реагировать. Я еще не успел сказать. Хорошо, во имя Иисуса я запрещаю этого дьявола в этом человеке. Я повелеваю выйти прочь. Господь, прикоснись к ней. Освободи ее. Во имя Иисуса будьте свободными. Во имя Иисуса. Группа порядка, вынесите ее, пожалуйста, пускай. Там помолитесь за нее. Алло, все на месте, алло. Женщины, вы пришли слушать не человека, который освобождается. Вы меня пришли слушать. Бога пришли слушать. Разве это не хорошо, что есть место, куда люди могут прийти и получить освобождение? Но поймите, братья и сестры, то, что вы должны понять, когда нечистый дух выходит из человека, это не этот человек виноват. Человек всего лишь жертва. Да? Человек всего лишь жертва. Он не виноват. Он, наоборот, его надо жалеть и помочь этому человеку освободиться. Так что я не хочу, чтобы кто-то смеялся над женщиной и так далее. Слава Богу, что наконец-то. То его знает, сколько лет она мучилась этим, да? Но слава Богу, что просто Слово Божье выходит. Запросто. Не надо какие-то курения махать туда-сюда. Не надо кричать. Не. Когда Слово Божье помазанное, выходит, без не устоит. Дьявол не может устоять перед живым Словом Божьим. Особенно если человек tu проповедует помазан. Мы не гонимся за бесами, но если они придут там, где мы есть, ой-ой-ой, они не выдержат. Аминь. Поэтому пускай экстрасенсы и другие приходят. Вы увидите, они тоже закричат. Вот. Либо покаяться перед Иисусом, либо обнаружится все. Но, в принципе, люди, которые имеют проблему, они не виновны. Это просто они жертвы дьявольских налетов. Короче, где мы остановились-то?
Когда Бог дает Слово Божье идет с неба, земля реагирует. Когда что-то идет духовное в вашей жизни, когда что-то духовное начинает происходить, допустим, когда Бог начинает спасти вас и начинает показать вам, как ближе общаться с Богом, что-то начинает реагировать в физическом мире. Когда вы реагируете на Божье Слово духовное, в физическом мире что-то, какая-то реакция идет. Либо в вашем доме, либо вокруг вас, либо дьявол начинает что-то делать в физическом мире, чтобы вас дергать. Бог послал Слово через этого человека. Он просто пророчествовал, не царю пророчествовал. Он пророчествовал жертвенники. Он высвободил духовную силу. И сила земная, царская сила, царская власть начала реагировать. Почему царская власть, духовная, царская или земная власть начала реагировать? Потому что небесная власть проявилась. Вы слышите, что я говорю? Это вот на практике. Когда здесь высвобождается сила духовная, что-то начинает реагировать в физическом мире. Когда мы говорим слово о молитве, либо мы молимся, невозможно, чтобы мы приходили сюда однажды, чтобы кто-то не получил чудо. Потому что мы говорим Слово Божье. Потому что мы молимся Богу. Когда мы высвобождаем что-то духовная власть, земное реагирует. Либо реактивно, либо агрессивно, либо обычно, чаще всего агрессивно, чаще всего с сопротивлением. Но, в конце концов, они покараются Слову Божьему. Но это то же самое, что здесь случилось. Знай, что когда Бог тебя призывает и посылает на духовное задание, силы, которые окружают тебя, или люди, которые окружают тебя, которые плотские еще, которые земные еще, начинают реагировать, чтобы противодействовать. Не думай, что всякий раз, когда Бог тебе дает какое-то задание сделать, ты скажешь: о, это Божий Бог мне дал, не будет проблем. Слушай, именно тогда, когда Бог тебя призывает что-то сделать, именно тогда больше всего неприятностей. Аминь. Это пример, хороший пример, наша церковь. Правильно? Вроде бы такую церковь, действительно, где-то в других странах, такую церковь государство спонсирует. А тут какой-то негр пришел, надо его выгнать вон. Потому что духовная власть высвободилась, земная реагирует. Если бы мы ничего не делали, если бы мы были такие слабенькие, люди бы не приходили, какой? Никто бы не обращал внимания. Тем больше духовная сила высвобождается, тем больше духовное повеление, духовные задачи ты выполняешь, тем больше реакций земных низей. И этот муж Божий был послан Богом. Он имел слово Господне. И он пришел с милостью и дерзновением от Господа. Он пришел и вошел прямо в жертвенник. Он не боялся, что там царь. Он знал, что он получит слово от небесного царя. Он не боялся физические и земные проявления. Слушай, когда ты призван Богом, ты должен рассудить между собой, что выше для себя физическое проявление и реакции или небесное порушение. Вот это пророк знает, что он должен, несмотря на то, что физическая власть, несмотря на то, что физическая, князь или царь скажет, он знает, что Божье порушение превыше для него. Его могли убить, но он говорит: я пойду все равно. И он пошел перед царем. Царь только что принес жертву на этом жертвеннике. Но он пошел именем Господа. Так говорит Господь: этот жертвенник разрушится. И так далее. Я вам расскажу предусловие. Дело в том, что как раз до этого случая в Израиле царил Соломон. Вы знакомы с Соломоном. Он был хорошим царем. Но в конце его дней он отступил от Бога. Он начал жениться на много жен. Кто из вас знает, сколько жен было у Соломона? 700, а заложниц сколько? 1000. 300 жен и 700 наложниц. Получается 1000 все вместе. Женщин.
Unawabila 300 zakon ni John. I 700 nalożny. To jest padrugi, to jest niezakonny. Nieważne na baroty, tak. No, ty się w miejsce wzięty. Wy представляете себе? У него была мудрость от Бога. Но слушай, когда у тебя мудрость и сила от Господа, научись разумно потреблять их. Если ты будешь использовать, у него была популярность, но он не использовал свою популярность, чтобы себе женщин набирать. Это не к чему Бог нас призвал. Если женщины приходят к тебе и проповедуют им Иисуса, они спасутся и идут с тобой на небо. Но не женись на всех подряд. Да, это другая проповедь. Короче, он отошел от Бога. Конце его дней. Он женился на всех подряд. 1000. Не, конечно, вы скажете 700 только законные. Какая разница? Все равно 300 незаконные. Из-за этого, это даже не самый большой грех. Но эти женщины в основном были из язычников. И они увели Соломона от поклонения истинного Бога. Он настолько влюбился в эти женщины, что он начал угождать их в том, чтобы поклоняться их богам. А он же знает, что это неправильно. Он не мог уже контролировать. Какой бы ты ни был умным, грех похоронит тебя. Короче, грех затащил его до такой степени, что он не мог уже не поклоняться этим идолам. И Бог из-за этого сказал ему: Соломон, ты был мудрым, ты знаешь истину. Из-за того, что ты это делаешь, вот твоему рабу, твоему служителю я отдам царство твое. И когда Соломон умер, этот Иеровоам, он был начальником под Соломоном. И Бог дал ему 10 из 12 колен. Он дал ему стать царем над 10. И у детей Соломона остались только 2. Они остались царем только над родами, над коленом Иуды и Вениамином. Только над 2 родами они были царями. А 10 из 12 перешло к его рабу. Представляете себе такое? Раб стал править Израилем. Но Бог предупредил этому Иеровоаму, этому рабу, и сказал, что я тебе возвещаю, потому что ты был верным, когда ты служил Соломону. Теперь я тебе говорю, пожалуйста, не повтори ошибку твоего господина. Его ошибка, почему я от него отнял 10 царств, потому что он служил другим идолам, другим богам. Пожалуйста, не повторяй его ошибку. Не иди служи другим богам. Но когда этот Иеровоам начал служить, начал царствовать, он тоже начал делать именно то, о чем предупредил его Бог. Он начал служить и сам даже строил жертвенники для чужих богов. И Бог вспомнил его слово и предупреждение ему, послал мужа Божьего и сказал: муж Божий, я уже предупредил этому царю, я сказал ему, именно по этой ошибке царство перешло от Соломона в его руки. Пускай он не повторяет эту ошибку. И он все-таки сделал то, что я ему сказал не сделать. Не поклоняйся другому идолу, кроме меня, я есть истинный Бог. Но он не послушался. Он говорит: иди пророчествуй. Потому что они наполнили храм Божий служителями, священниками Ваала. То есть вместо Божьих помазанников, вместо Божьих служителей, они наполнили дом Божий, знаете, этими служителями идолов. То есть в церкви теперь не находятся, в храме теперь не Божьи левиты находятся служители Ваала. И Бог послал этого пророка, говорит: прими слово от меня, иди пророчествуй этому жертвеннику, именно жертвенник, этому алтарю, что придет время, жертвенник, на тебе принесут в жертву не козла и овны, как сейчас делают. Это козла и овны, которые они приносят другим богам. Но на этом жертвеннике
буду принесены люди, которые вот сейчас, жертву иным богам в моем храме, и они, их мы будем приносить в жертву. То есть он говорит, что придет день, родится сын, его назовут Иосия, и он принесет в жертву на этом жертвеннике живых людей. Он принесет на жертву именно эти служителей Ваала. И кость, и кровь будет принесено в жертву сюда. Вот то, что он говорит тут. Вы поняли, да? 2 и 3 стихи. Это то, что говорит. И когда царь, он это говорил, как бы то царь здесь стоял, и он пришел как муж Божий, и он не говорил царю, он говорил беззаконнику, он говорил жертвеннику. Какой это стих? 2 стих. И произнес к жертвеннику слово Господне. Видите, это слово Господне было к жертвеннику. И сказал, жертвенник, так говорит Господь, вот родится сын дому Давидову, имя ему Иосия, и принесет на тебе жертву священников высот. Видите как? Совершающий на тебе курение, и человеческие кости сожжет на тебе. Он говорит, что эти священники, которые приносят курение чужому Богу и идолам, вот, они будут принесены в жертву. И кости их будут сожжены. Вы поняли, да? Что это значит? Это значит Божий суд. Божий суд над этим жертвенником. Но это же Иоравам, он был там, царь, и он понимал, о чем речь. Когда он услышал это, он знал, что это Божий суд пришел. И он, как земная сила, но кто-то такой, пророк называет себя, да? Чего ты передо мной ты пророчествуешь? И он указал пальцем на этого пророка и говорит, возьмите его, чтобы разбираться с ним. И как только что он дал приказ, возьмите его. Догадываетесь, что случилось? Рука его не могла, парализовалась, онемелась. Он не мог даже согнуть обратно. И он начал просить мужа Божьего, пожалуйста, помилуй меня. Now, теперь я еще раз говорю вам, о чем проповедь. Бог чтит своих помазанников. Теперь вы уже поняли, почему такое название. Этот человек мог бы бояться и говорить, Господь, он же меня убьет. Но он же разберется со мной. Ну кто я? Я простой проповедник. А он сам, у него армия, послушай, у него не только армия, но вся страна у него. Он же меня убьет. Бог это не позволяет. Бог чтит своих помазанников. Бог чтит своих помазанников. И он хотел руку наложить на Божьего помазанника. Слушай, если ты призван Богом, если Бог посылает тебя сделать его работу, никогда не переживай. Никогда не волноваться. О, что со мной будет? Дьявол меня убьет. Люди меня забьют. Или у меня не хватит финансов. Или у меня чего-то нету. Или кто-то у меня враги. Или у меня бабки задавят. Или кто-то, Порше наложат на меня. О, я не могу. Слушай, если ты призван Богом, просто знай, что ты служишь Богу. Просто знай, что твое слово, которое ты имеешь, которое ты проповедуешь, которое ты провозглашаешь, это слово Господне. Ты делаешь то, что Бог говорит, и Бог берет ответственность за тебя. Кто-то скажет, а почему Бог позволяет некоторым служителям Божьим умереть или погибать, или он не защищает их? Если их время пришло к концу, если их время пришло, это другое дело. Но твое время еще не пришло. Ты должен верить Богу, что Он тебя защитит. Амин. Давайте откроем другое место Писания. Я подтвержу вам то, что я говорю. Аллилуйя. Так, Псалом 27. 27 Псалом. Псалом 27. 8 стих. Господь крепость народа своего и спасительная защита
помазанника своего. Бог ждет своих помазанников. Now, Давид был человеком, который очень хорошо знает то, что мы говорим. Давид, он шел за Бога. И он шел против целой страны, целого государства. Он провозглашал волю Божию. Он провозглашал Слово Божие прямо перед Саулом. Савлом. И его могли бы убить. И он имел много опасностей. А что я это говорю? Просто будь уверен, что Бог стоит за тобой. Ты Божий помазанник. Если ты служишь Богу, ты Божий помазанник. Бог тебя помазал. Бог тебя призвал, чтобы дать кому-то жизнь, чтобы дать кому-то покаяние, чтобы привести кого-то к Богу. Ты Божий помазанник, ты Божий посланник. И если ты Божий помазанник, Бог ждет тебя. Он уважает тебя. Ты не просто какая-то простая Марина или Надежда где-то в угле, непонятно, неизвестная. Бог ждет тебя. Бог уважает тебя. Бог уважает призыв и поручение, которое Он тебе дает. Бог уважает тебя как носитель этого поручения, этого задания, этой задачи. Слушай, ты Божий слуга. Стань, сделай Божью работу смелостью. Пока твое время не закончится, пока Бог тебя не направит куда-то другое, никто тебя не прикоснется. Он протрет свою руку. Но Бог ему не дал возвращать эту руку. Почему? Потому что Бог в контроле. Бог тебя послал. И любой человек, кто будет пытаться простирать свою руку, просто скажи Богу: Господь, посмотри на эту руку. Ты меня послал. И догадывайся, что будет с этой рукой. 27 глава, 8 стих. Господь, крепость. Давид, он был в таких ситуациях. И когда у него были такие ситуации, он говорит: Господь, ты крепость народа своего. И спасительная защита помазанника твоего. Он спасительная защита. Слушай, для тебя Бог есть защитная защита. Спасительная защита. Спасительная защита. Как какое-то редкое сочетание слова. Но это просто говорит нам, насколько оно сильное. Спасительная защита. Он не только защитит тебя, Он спасет тебя. Вообще не переживай, не опасайся за свою жизнь, если ты следуешь за Иисусом. Ты помазанник Божий. Ты Божий служитель. Ты Божья рука на тебе. Ты известен в небе. Ты известен не только на небе, конечно. Ты известен еще и в раю, и еще в аду. Ад тебя тоже знает. И ад, конечно, тебя не любит. Но есть Бог, который сильнее, чем дьявола. Он сильнее ада. И Он есть твоя спасительная защита. Господь, ты крепость наша. Ты спасительная защита нашей церкви. Потому что мы провозглашаем Твое Слово. Давид в курсе этого дела. И вы знаете, что Бог делал? Он всегда спасал его. Аминь. Откройте 19 глава. Псалом 19. 7 стиха по 9. 7 по 9 стихи. Ныне познал я. Братья и сестры, но почему Давид говорит, что ныне познал я? Если бы Бог не пропустил его через такие ситуации, он бы не познал. Но слушайте, братья и сестры, есть ситуации, которые Бог допустит, чтобы мы прошли, через чего Он допустит, чтобы мы пройдем, чтобы мы прошли. Есть какие-то испытания, есть какие-то угрозы, есть какие-то проблемы, какие-то атаки, через которые Он допустит, чтобы ты прошел. Но почему Он допускает это? Потому что если бы Он не допустил, мы бы не познали Его. Мы бы не познали, что это все Слово Его истина. Мы бы не познали, что Его Слово утверждено на небесах. Допустим, если бы этот пророк Божий не пошел делать то, что Бог ему сказал делать, если бы Бог ему не позволил пережить эту угрозу. Да, была угроза. Но почему Бог его не уберег от этого? Потому что надо было, чтобы он прошел, и чтобы он сам убедился, что он служит верному Богу. У Давида было много таких ситуаций. Он прошел
Через такие ситуации, когда ты думаешь, во-во-во, его уже убьют. Вот-вот-вот, его уже поймут. Но Бог ему не позволяет это. И он жил в опасении, конечно. Он жил в каких-то страхах. Зачем Бог позволил этому всему? Почему Бог не остановил, не уберег его? Потому что надо было, чтобы он познал. Не познал я. Теперь он свидетельствует, что он познал. 19 глава 7 стих. Псалом. Не познал я, что Господь спасает помазанника своего. Господь спасает помазанника своего. Господь спасает помазанника своего. Спасительная защита. Господь спасает помазанника твоего. Скажи, я Божий помазанник. И я знаю, что Господь спасает помазанника своего. Он спасет меня в любой ситуации жизненных. Он есть моя спасительная защита. Я доверяю тебе, Господь. Я верю тебе, Иисус, что ты спасешь, ибо ты спасаешь помазанника своего. Хорошо, что мы это говорим, но иногда Бог доступит. Иногда Бог пропустит, чтобы мы прошли через такие ситуации, чтобы мы точно познали, что Он спасает. Так что не бойся твоей проблемы. Не бойся твои угрозы всякие, которые бывают. Отвращение тебя. Посмотри, какой у тебя диагноз, не скажу. Посмотри, у тебя вообще будущности не будет. Ты уже не выйди замуж, допустим. Или у тебя не будет ребенка. Посмотри, себе же. Тебе. Все. Бог допустит, чтобы ты прошел эту ситуацию, чтобы ты знал, как Бог спасает. Не познал я, что Господь спасает помазанника своего. Откуда он познал? Потому что действительно Бог его спас. Потому что действительно он прошел через такие ситуации, которые только Бог одним может спасти. Поэтому, может быть, у тебя как раз эта ситуация сейчас. Потому что Бог хочет, чтобы ты убедился. Что он не просто вот так пишет это здесь. А он хочет, чтобы ты убедился в том, что действительно, это не теория. Что действительно он спасает помазанника своего. Но тут это Давид говорит, что я познал. В следующий раз Бог хочет, чтобы ты уже говорил, что я познал тоже, как Давид, что Бог спасает помазанника своего. Но отвечать ему со святых небес своих, могуществом спасающей десницы своей, иные колесницами спасаются, иные конями спасаются, а мы именем Господа, Бога нашего, хвалимся. Иные хвалятся, посмотри, какие у меня связи там, посмотри, какие у меня силы. Я вам скажу, Ровоама, у этого царя, который руками двигается, у него было действительно чем хвастаться. За ним стояла власть, земная власть. Но знаешь, что если даже любая земная власть, колесницы или конями, стоит за твоими врагами, есть то, что стоит за тобой. Божья, небесная, духовный авторитет, духовная власть. Он стоит за тобой. Он подкрепляет тебя. Вы слушаете меня? Иными хвалятся конями, иными колесницами, то есть физически. Видите, копьем или копьями говорят? Копьями. Вот копье это физическое оружие. Колесница это физическое оружие. Есть люди, которые говорят, вот у меня столько денег там, я тебя забил. Вот у меня столько связи там, вот у меня столько того, столько другого. Физическими вещами люди хвалятся. Но ты другой. Да, у тебя есть сила, у тебя есть деньги, но ты не хвалишься этим. У тебя есть связи, но ты не хвалишься этим. У тебя есть, может быть, колесница и копье, но ты не хвалишься этим. Мы хвалимся, гордимся только Господом Богом нашим. Аминь.
хвалимся Господом Богом нашим. Я знаю, что Бог мой за мной. И Он моя спасительная защита. Надежный щит. Разве это не прекрасно? Я думаю, это здорово. Аминь. Они поколебались. Эти, которые полагались на копье и на колесницы, они поколебались и пали. А мы стали и стоим прямо. О, махалама, сикабая. Мы стали и стоим прямо. У нас нету причины сомневаться. У нас нету причины унываться. У нас нету причины подать в панику. Мы верим Богу до конца. Если Он спасет нас, то мы будем славить Его. А как эти люди сказали, если Он не спасет нас, все равно будем славить Его. А Он спасает уповающихся на Него. Аминь. Он спасает. Он Бог штущий, да? Штущий помазанников своего. Он не помазывает и бросает тебя на войну одному. Что на битву одному, что выживи как хочешь. Умери на войне или на фронте, или выживи, что сделай, что хочешь. Он спасет. О, Господь, мы верим в Тебя. Ты наша спасительная защита. Мы абсолютно уверены в Твоем Слове. Пошли нам Твою защиту. Каждому. От наших врагов. От тех, которые грожают нас. От тех, которые полагаются на колесницы и копье. Мы благодарим Тебя, что мы можем на Тебя полагаться. И Тобой хвалиться. Аллилуйя. Аминь. Разве это не классно? Я думаю, это здорово. Дай Богу аплодисмент. Слава Господу. Псалом 104. Вы помните историю с этим Моисеем? Моисей убежал от фараона. Это вообще интересно. Потому что его разыскивали за убийством. Он убил человека. А в любой стране тогда еще, тем более, за убийство. Это не сейчас, что Евросоюз ставит условия, не убивайте. Но за убийством всегда тебя тоже должны убить. Моисей совершил такое самое тяжелое убийство. Он убил человека. И он убил не просто простого человека, он убил египтяна. И царь, фараон, положил ему смертный приговор. Он убежал в стране, чтобы обезопасить свою голову. Это когда он был сам по себе. Но когда слово Господне пришло к нему, Бог дал ему поручение. Он стал Божьим помазанником. А Божий помазанников, вы уже знаете, Бог щит. Когда он был один сам по себе, Бог ему не дал слова, не велел защита ему. Он убежал вообще из страны. Но там, откуда он был в изгнании, там, где он был в побеге, Бог пришел к нему, дал ему его слово. Говорит, что теперь ты убежал от фараона. Я даю тебе теперь мое слово. Иди теперь к этому же фараону, от которого ты убегаешь. И скажи ему, так говорит Господь. Конечно же, вы представляете себе, если бы были на месте Моисея, вы бы сказали, Боже мой, Господь, я что, дурак? Я никогда в жизни. Человек ищет меня, за убийство разыскивают. А ты говоришь, чтобы именно к нему шел. Ты Господу даешь. Бог может такие фокусы делать. Потому что он знает, что если ты уже его помазанник, да, тебя разыскивал за убийство. Но теперь ты идет фараон не просто как Моисей. Ты теперь идешь с моим словом. А Бог есть защитная, спасительная защита своих помазанников. Бог ждет. Ты идешь теперь не просто один. Ты идешь со мной. Ты идешь с моим присутствием. Ты идешь с небом. Ты идешь небесным воинством. Даже эти люди, кому ты идешь, они ищут тебя за убийство. Но когда ты появишься у них, я знаю, что сделать. Что сделаю. Я решу это дело. Возложи это на меня, потому что я теперь посылаю тебя. Ты теперь мой помазанник. Так что ты не один уже. Помните ситуацию, и Бог его спас. Он представился перед фараоном. Представляете, фараон забыл, что он убийц.
Ну, может быть, не забил, но, короче, ничего не мог делать. Помните историю с Илия и Ахав, и как его зовут? Царь Ахав. Его тоже искали, потому что он прекратил дождь, чтобы не было дождя. Его вообще хотели убить, потому что он убил этих 400 пророков Ваала. Его уже разыскивали. Бог говорит ему, пойди в город теперь. На встречу этого самого. Слушай, Бог чтит своих помазанников. Псалом 104. Ты Божий помазанник, ты должен это знать. Кого Бог чтит? Тебя и меня. Бог чтит нас. 104 псалом. Кто-нибудь нашел, не? 14, по-моему, 13 стиха. 13 по 15 стихи. И переходили от народа к народу, то есть дети Божьи, израильтяне, переходили от народа к народу, из царства к иному племену. Никому Бог не позволял обижать их и возбранял о них царям. Не прикасайтесь помазанием моим, и пророкам моим не делайте зло. Вот какая защита Бог ставит. Он говорит, эти люди будут ходить по народам. Они будут переходить от племена к племенам, от народа к народам. Но Бог постановил одно постановление. Не прикасайтесь помазанием моим. Не прикасайтесь помазанием моим. И пророкам моим не делайте зла. Никакое зло. Дьявол знает эту инструкцию от Бога. Кто-то, конечно, может попробовать это делать. Но не забудьте о сосокшую руку. Кто-то может пытаться это делать. Не забудьте о сосокшей руке. Бог постановил. Если это человек мой. Слушай, музыканты. Вы пришли к Богу сейчас. Боже мой. Никто вас не остановит. Дорога начинает открываться. То есть просто милость Божья. Вы начинаете идти, как Божий помазанник. Если вы работаете врачом или кем угодно, вы начинаете идти в Божьем присутствии. Вообще, если вы вообще есть врач, если врач есть в нашей церкви сегодня, подойдите к сестре Софии в конце служения. Если вы учитель, или если вы или бизнесмен, то бы вы не были, и вы работаете осознанно. Вы знаете, что вы дитё Божие, вы как служитель Господа. Вы работаете во славу Господа. Бог идет с вами. И Он говорит, не прикасайтесь помазанием моим. И пророкам моим не делайте зла. Это инструкция не для нас, но для них. Он возбранял царям. Он запрещает даже царям ради них. Пускай тебя обижают, пускай. Просто отдай это дело Богу. Благодари Бога за них. Просто отдай их Богу. А это Бог дал инструкцию. Пускай Он постоит за себя. Амин. Так что ты важный человек. Алло. Вы важные люди. Ты важный человек. Ты Божий помазанник. Ты служишь Богу. Вот настолько Бог стоит за тобой. Разве это не классно? Бог стоит, чтобы защитить, чтобы утвердить, и чтобы ты не пал по срамлению. И мы не попадем по срамлению. Амин. Мы не упадем по срамлению. Божья защита над нами. Бог уж почтит свое слово. Почтит свое слово. Почтит своих помазанников. Бог почтит нас, потому что мы служим Ему. Мы Его помазанники. Я быстро заканчиваю. Посмотрите, что случилось. Сбилось ли это пророчество этого Сына Божьего, мужа Божьего или нет? Четвертая книга Царств. 23 глава. 4 книга Царств. 23 глава, 15 по 20 стихи. Также и жертвенник, который в Вефеле. Вы помните, где это жертвенник был? В Вефеле. Именно тот же самый жертвенник. Вы нашли, нет? 4 книга Царств. 23, 15 стиха.
w tym, że wesele, także żetweny, które wesele, wysatu ustроенную Иеровоамом, вы помните, это он тот же самый Савр, сыном Наватовым, который ввел Израиля в грех, также и жертвенник тот, и высоту он разрушил, то есть разрушил этот новый Савр, и сжег эту высоту, стер в прах, и сжег Дубраву. И взглянул Иосия. То же самое, это спустя 300 лет. После этого пророчества. Спустя 300 лет. Спустя 300 лет. 300 лет. 300 лет. Действительно родился ребенок под именем Иосия. И он начал царствовать, когда ему было 8 лет. Да? 8 лет. И сделал то, что было сказано 300 лет до того. Когда мы говорим здесь вещи, есть некоторые из них, которые должны сбиваться прямо сейчас. А есть некоторые из них, которые сбудутся в Божье время. Но никакое слово Господа не падает на пол зря. Вот подкрепляет свое слово. И взглянул Иосия, и увидел могилы, которые были там на горе. И послал, и взял кости из могил, и сжег на жертвеннике. Он сделал то же, именно кости сжег на жертвеннике. И осквернил его по слову Господню, который провозгласил человек Божий, предрекший события эти. И сказал Иосия, что это за памятник, который я вижу. И сказали ему жители города, это могила человека Божия, который приходил из Иудеи и провозгласил о том, что ты делаешь над жертвенником Вифилийским. То есть, это пророк уже умер, конечно, 300 лет. Но эти люди были мудрыми людьми. Они поставили этому Божьему человеку памятнику. И когда этот Иосия, который стал царем и исполнил это пророчество, уже вырос, он увидел, что за жертвенник. Он нашел только, что этот жертвенник. Это было забитое место, забитый жертвенник. Но он просто стал царем, и они нашли этот город. И нашли именно этот жертвенник. И нашли, где похоронили этого Божьего. И когда он нашел кости этих людей, которые уже жертвовали там, они уже умерли. Он принес их кости, принес жертву Богу, а потом увидел еще одну жертвенник там. Говорит, это же тоже не те же самые служители дьяволу. Он говорит, нет, вот этот жертвенник, этот могил и памятник того пророка, который изрек, который пророчествовал это, что ты сделаешь. И сказал он, 18 стих, оставьте его в покое, потому что он же поднимал другие кости и сжег их. Но этого он говорит, оставьте его в покое, никто не трогает кости его. И сохранили кости его, и кости пророка, который приходил из Самарии. Также и все капища высот, и в городах самарийских, которые построили цари израильские, прогневаясь Господа, разрушил Иосия. Все то, что они построили, Иосия разрушил. И сделал с ними то же, что сделал в Вифиле. И заколол всех жрецов высот, которые там были, на жертвенниках, и сожег кости человеческие на них, и возвратился в Иерусалим. Избила слова Господне. На чем речь? Бог подтверждает слово его помазанника, но больше того, Бог чтит его помазанника. Мы видим двух способов, как Бог пошел, чтит своего помазанника, или прошедшее время, прошедшее время. Поштил, Вы видели два способа здесь, как Бог поштил его, этого помазанника. Он поштил его во-первых, когда он защитил его физически, от физического нападения. Второй, он поштил его, когда его слово исполнилось. Братья и сестры, это есть два способа, которые и тебя Бог будет чтить. Аминь. Он будет охранять тебя. Он будет тебя защищать от всяких нападений дьявольских и людей, которые не любят то, что ты говоришь правду. И во-вторых, он исполнит слово,
которые ты говоришь, и уста твои говорят. Значит, если ты проповедуешь людям, ты говоришь, они же не каются. Давайте вернемся в этот 3 Царств, 13 глава, откуда мы начали. Это последнее место, что я буду читать сегодня. Ты говоришь, они же не каются, ничего не происходит. Внешне ты рассказываешь людям, они вообще не реагируют. Тут 300 лет прошло, и все равно слово сбилось. Эти слова, которые ты говоришь, это есть семя. Ты сеешь их, однажды вырастут и дадут плода, дадут ответы. Аминь. Now, давайте вернемся откуда мы начали. 3 книга Царств, 13 глава, 7 по 10 стихи. 7 по 10 стихи. И сказал царь человеку Божию, зайди за мной. Видите, после того, как, вы помните историю, то, что мы читали? Это муж Божий, Бог защитил его, руку этого человека стала парализованным. И этот царь начал умолять мужа Божьего. Пожалуйста, сделай так, чтобы моя рука стала опять работать. Ну, чтобы исцелил меня, чтобы Бог исцелил меня, короче. И вы знаете, мы, дети Божьи, мы не держим зла, мы не держим обиду. Он не говорит, ты же хотел меня убить, а ты теперь сосохшийся рукой. Он не говорит так. Он пошел к Богу и молился Богу, Господь, я прошу тебя, помилуй этого человека. Открой его, исцели его руку. И Бог исцелил его руку. Вы знаете, что этот царь сделал? После этого он обратился к мужу Божьему и начал предлагать ему, чтобы 7 стиха. И сказал царь человеку Божию, зайди со мной в дом и подкрепи себя пищей, и я дам тебе подарок. Царь теперь, который его хотел убить, уже говорит, подойди ко мне в палацу, то есть в дворец, я тебе дам подарок. Но человек Божий сказал царю, хотя бы ты давал мне полдома твоего, я не пойду с тобой, и не буду есть хлеба, и не буду пить воды в этом месте. А о чем это говорит нам? Братья и сестры, лучше нам, и написано 9 стих, ибо так заповедано мне словом Господним, не ешь там хлеба, и не пей воды, и не возвращайся той дорогою, которую ты пришел. А 2 еще урока, которые должны быть у нас, как Божьи помазанники. Мы не ходим, мы не идем на компромиссы с теми, кому мы должны провозглашать слово. Но этот царь, Иеровоам, он хотел делать этого мужа Божьего карманным мужа Божьего. Он хотел его сделать контролирующим, чтобы потом, давай я тебе сдам подарок, сколько хочешь. Ты будешь жить у меня дома, ты будешь кушать и подкрепляться. Он хотел его сделать карманным пророком. Мы не продажные, чтобы вы знали. Ты не скажешь нам, что тебе проповедовать. Кто там не сказал, ты знаешь, откуда твои проблемы? Я говорю, я не знаю. Потому что ты не продажный. Ты не хочешь, чтобы говорили тебе, что проповедовать. Кого исцелять. Нет. Если ты хочешь получить уважение от Бога, ты должен решить для себя, от кого ты будешь получить приказ. От земного царя или от небесного господина. У нас с вами есть один господин, небесный царь. Мы получаем от него приказ. Мы не получаем человеческие приказы. Даже приказы царя. Я здесь от Бога. И Богу я слушаюсь. Аллилуйя. Но этот муж Божий, он имел праведное сердце. Он не хотел богатиться. Он говорит, сделай, что хочешь. Ты даже можешь мне подарить пол дома, пол дворца твоего, пол богатства твоего. Они мне не нужны. Если ты хочешь быть авторитетным у Бога, если ты хочешь иметь власть, не только, еле-еле власть, еле-еле влияние перед людьми, чтобы тебя аплодировали. Если ты хочешь иметь власть у Бога, чтобы небо уважало твое слово, чтобы Бог подкреплял тебя, чтобы, небесное воинство следовало за тобой. Тебе надо научиться сказать нет всякому сладкому предложению, всякому какому-то забавное, предложение царей. Тебе надо научиться стоять с Богом и говорить, я знаю своего царя, кто меня посылает.
Бог все могущий. И тогда будешь наслаждаться Божьим авторитетом, Божьей властью. Это во-первых. Мы не ходим, мы не идем компромисс. Если нужно потерпеть что-то, он терпит это. Он говорит, нет, я не буду кушать. Он говорит, царь говорит, ты устал, подкрепляйся. Нет. Если я устал, Бог позаботится. Кто-то скажет, ты бедный. Ты ходишь в каком-то турецком костюме. Это не турецкий, конечно. Ты можешь иметь итальянский. Или ты можешь ездить на хорошей машине. Неплохо. Неплохо, конечно. Но если надо, Бог не даст. Итальянский. И машины даст. Я жду от него приказы. Я только от него получаю приказы. Я только ему угождаю. Что будет? Пускай будет. Но я Бога не продам. Я ношу слово Господне. Это первый урок. Второй урок. Он говорит, я не хочу даже зайти к тебе домой. Я хочу идти лучше в той дорогой, откуда я пришел. Братья, напиши себе это. Лучше, чтобы мы жили в пустынях. Там, где нету воды. И там, где нету пищи. Лучше жить в пустыне с Богом, чем жить во дворца с царями. Жизнь без Бога – это ад. Я знаю людей, которые говорят, я хочу уехать в Америку. Я хочу уехать в Америку. Они уехали в Америку. Хорошо. Их желание сбылось. Но в Америке теперь опять и плачут. Куда мне дальше ехать? Тебе уже некуда ехать. Это самая богатая страна в мире. Слушайте. В Америке без Бога это ад. На Украине без Бога это ад. Но на Украине с Богом лучше, чем в Америке без Бога. Вы должны это знать. Это то, что самое, который этот пророк говорит. У тебя красивый дворец, царь, я это знаю. Но ты царь. У тебя вообще лучший дворец. У тебя все уюты там есть. Но у меня есть пустыня. У меня есть место, где я могу слышать голос Божий. Есть некоторые условия человеческих, которые тебе в земле власти хотят задавить и поставить тебя под контролем. Сделай вот так, сделай вот так. Ты должен делать только как мы хотим. Когда ты войдешь в эти ограничения, сила Божья перестанет действовать в твоей жизни. Поэтому у нас есть много зданий, много храмов. Вот как это было в Библии тогда. У них были все эти храмы, но не те служители были там. Не те, как это, да? Не те священники были там. Потому что священники, которые слушают от Господа, их уже все выгнали. Но ты слушай. Если ты хочешь быть как этот муж Божий, который пришел с Словом Богом, ты должен просто сознательно принять решение. Я буду угодить Богу. Я буду. Когда я принял Иисуса, мой папа говорит, почему ты ушел из моей церкви, из нашей церкви, вы знаете, нашей официальной церкви. Чего ты ушел в эту церковь? Ты позор мне. Все меня знают здесь. Наше имя здесь большое имя. Они сразу все скажут, мой сын пошел в эту церковь. И Бог, он мне говорит, выбери между моим домом и твоей церковью. Я говорю, между моей фамилией и твоим Богом. Я говорю, хорошо. У меня была конфуз большая. Некуда идти. Но я сразу понял, что мне нужно быть Богом. Лучше, чем просто быть фамилией отца. Я остался с Богом. И он потом принял меня домой, конечно, простил. Но теперь он сам служит Богу, как я. Он благодарит мне за то, что я тогда устоял, за то, что благодаря мне он пришел к Богу. Но есть многие силы. Когда Бог дает тебе поручение, земля реагирует. Когда духовная сила идет, земная реагирует. Но есть многие силы вокруг тебя. Есть многие какие давления вокруг тебя. Есть многие физические и земные, которые будут стараться контролировать тебя. Которые будут стараться ставить тебя в какой-то клетке или каком-то, как мы говорим,
каком-то угле, сделай то, что мы говорим, будь как мы. Но ты можешь быть как они и жить во дворце царя Иеровоама. Но ты можешь плевать на их предложение. Ты можешь сказать, нет, я буду с Богом. Я хочу быть с Богом. Я хочу годить Богу. Я хочу слышать лучше Его голос. Вот я буду жить в пустыне. И ты тогда останешься с Богом. Его сила останется с собой. Его почтение останется с собой. Его власть останется с собой. Его воинство небесное останется с собой. Его авторитет будет сопровождать и подкреплять твои слова. Вот это то, что мы хотим. Ты останешься Божьим помазанник. Поэтому мы хотим остаться Божьими помазанниками. Не иди в компромисс. И не жажди то, что мир жаждет, как таково. Будь самим собой. Прими свое решение. Быть с Богом. Служи Богу. Будут разные реакции на земле. В физическом мире. И земном измерении. Но Бог всегда будет с тобой. Он говорит, Он возбраняет царям ради помазанников своих. Он говорит, что не трогайте моих помазанников, или что не прикасайтесь моих помазанников, и пророка моим не делайте зла. Он говорит, я познал, что Господь есть защита, есть спасительная защита. Помазанников своих. Он будет верный Бог. Но если ты отойдешь от Бога, многие могут обещать, но они могут не быть верными, могут не держать слово. Сколько нам люди обещают? Сколько людей нам обещают? Сделают то, сделают другое. Сколько нас и подводят. Один Бог может тебя гарантировать. Он один может сказать и не подвести тебе. Он один может быть опорой и крепостью. Там, где другие качаются и подводят. Ты можешь полагаться на него. И он будет твоя спасительная защита. И он чтит помазанников своих. Давайте поднимемся и скажем, Господь, я хочу быть твоим помазанным. Я хочу служить тебе. Помоги мне, Господь, стоять за твою правду. Помоги мне, Господь, следовать за тобою. Помоги мне, Господь, служить тебе. Помоги мне, Господь, нести твое слово. О, мабабаси кетерия махая. О, Боже, я прошу тебе. Помоги мне, Боже, быть верным. О, когда земля реагирует, когда физический мир реагирует, помоги мне, Боже. О, стоять за твою истину. Стоять за твою правду. О, Господь, я жду твое почтение. Я жду твое почтение. Я жду твое слово. Я верю тебе, Господь, что ты верный Бог. Аллилуйя. Аллилуйя. Молитесь Господу. Посвяти свою жизнь Богу. Я хочу быть верным тебе, Господь. Я хочу быть верным тебе. Я хочу быть твоим служителем. Я знаю, что ты чтешь. Ты чтишь своих помазанников. Я хочу быть верным до конца. Помоги мне. Отец, мы просим Тебя, Господь, чтобы Ты, Господь, дал это посвящение в наше сердце, Господь. Чтобы мы остались верными. Ибо Ты сказал, что они победили Его. И эту брань с агнцем они победили. И с Иисусом Христом остались. Призванные, Господь, избранные и верные, Отец. О, мы просим Тебя, Господь, этой верности. Мы просим Тебя об этой посвящении, Господь. Потому что мы знаем, что Твое Слово верно, Господь. И мы также просим Тебя, Господь, чтобы все, что мы должны пройти, мы прошли, Господь, достойно. Отец, во имя Иисуса Христа, Господь. Мы просим Тебя, Господь, что если это нужно, Господь, если это нужно, Отец, то Ты испытай наши сердца, Господь. Ты испытай, Господь, на верном ли мы пути, Господь. И сохрани, Господь, нас от лукавых и нечестивых поступков. Ты, Господь, испытай наше сердце, Господь. Презри на нас, Господи. Презри на нас, Господи, потому что Ты верный Бог. И Ты нуждаешься в верных, Господь. Мы также просим Тебя, Отец, чтобы Ты испытал наши сердца, Господь, и соделал наши сердца чистыми для Тебя. Чистыми, Господь, для Тебя, Отец. Чистыми сердцами, Господь. О, мы просим Тебя, высокий дух и чистые сердца, Отец. Чистые сердца, Господь. И мы знаем, что Ты верный Бог, что Ты никогда не оставишь. И Ты сказал, не бойся, ибо не оставлю Тебя и не покину Тебя. Ты сказал, что я подержу Тебя десницей правды своей. О, Ты сказал, не бойся, ибо я с Тобою. Боже, Ты сказал, что будем проходить через воды
воды, они не потопят нас. О, что если мы будем в пустыне, Господь, и даже проходя долиной плача, Отец, то Ты сказал, что Ты откроешь эти источники благословений. О, и Ты исполнишь нас силою, Господь, и Ты дашь нам возможность пройти до конца. И мы также просим Тебя о защите Твоей, Отец. Мы просим Тебя о защите сейчас прямо на эту церковь, Господь, на Твоих помазанников, Господь. Мы просим о защите крови Твоей, Господь, о защите Твоего слова, Господь, потому что Ты сказал, Отец, чтобы не прикасались к помазанникам Твоим. И мы сейчас просим за нашего пастыря. Мы просим Тебя за этого помазанника, Господь, которого Ты привел на эту землю, Господь. Ты поднял его и поставил стражем дому Израиля. Ты поставил его, Господь, о, как стража на башне. Ты нашел этого человека и поставил в проломе за эту землю. О, Дух Святой, Господь, Ты привел его, Отец. Это Твоя волеизъявление, Боже. И мы просим Тебя, Господь, чтобы Ты защищал его, чтобы Ты хранил его, как зеницу ока, Господь, чтобы Ты тенью руки укрывал его, Боже. О, мы просим Тебя согласно Твоего слова. И Ты сказал, не прикасайтесь к помазанникам моим, и пророкам моим не делайте зла, Господь. И мы высвобождаем это слово на жизнь того человека, которого Ты поставил. Он Твой раб, и Ты его ротоборец, Господь. Ой, и всякий припирающийся с ним будет как ничто, абсолютно ничто, Господь. И всякий останется в посрамлении и стыде. Всякий, кто восстает на душу его, всякий, кто восстает на плоть его, всякий, кто восстает на дух, во имя Иисуса, Отец, мы высвобождаем Твое Слово. И мы просим Тебя, пусть это Слово исполнится в жизни его, Боже. Пусть это Слово исполнится. Мы просто призываем Твое Слово и могущество Твоего Духа, Господь, на него, на его жизнь. Боже, и мы также, Господь, просим Тебя, чтобы Твоя защита, потому что он живет под сенью Твоей, Господь, и под мышцей Твоей, Господь. Он покоится. И мы знаем, Господь, что никакая гибельная язва не приблизится к жилищу его. Ой, никакая сеть ловца, Господь, не приблизится к нему, потому что Ты ангелам будешь заповедовать. Храните его на всех путях его. Ой, мы знаем, Господь, что не приключится ему никакое зло. Никакое зло. И даже если смертоносное что выпьет, о, Господь, не приключится ему зло. Ты спасешь десницею своей. Мы верим в Твое Слово, мы высвобождаем это Слово. И не только на него, но на всех лидеров этой церкви, на всех служителей этой церкви, на всех пастырей этой церкви, во имя Иисуса Христа, ибо верен обещавший, и мы благодарим за Твое Слово, Отец. Мы благодарим, и мы знаем, что ангелы — это и суть служебные духи, и что они ополчаются вокруг боящихся Тебя и чтущих имя Твое. И мы призываем просто ангелов Божьих на всех путях служителей Божьих, чтобы они хранили, чтобы ангел с мечом стоял у этой церкви, чтобы ангел с мечом стоял у дома, в котором живет пастырь и все служителя и пастыря этой церкви во имя Иисуса Христа, потому что они действуют по слову Господа. И мы благодарим Тебя за Твое Слово. Мы благодарим за Твое Слово, Отец. Ты исполнишь его во имя Иисуса. Во имя Иисуса. Аминь. Аллилуйя! Отец, не мы Тебя избрали, а Ты нас избрал и поставил, Господь, на это дело, чтобы мы шли и приносили плод. Отец, мы дети Авраама, мы дети веры. Ты вступался за него, Ты вступался за Исаака, Ты вступался за всех мужей, но они почили. Сегодня наш черед, сегодня наше время, и мы откликнулись на это слово, и мы взяли это слово, и мы взяли эту Библию, и мы взяли это эстафету, Господь, и мы пойдем, и мы идем, и мы делаем дело Твое, и мы не пойдем в дворцы, и не пойдем другим путем, а мы будем ходить тем путем, который Бог нам сказал, на который Бог нас поставил. И сегодня, Владыка, утверди нас Духом Твоим. Мы приняли это слово. Утверди, Господь, каждого проповедующего, каждого члена церкви, который взял эту Библию и идет нести Твое слово. Пусть Твое помазание почивает, пусть Твоя власть его сопровождает, пусть его сердце крепнет, пусть он знает по этому слову, сегодня примет это дерзновение и идет с этим дерзновением, и сила Твоя будет являться, и слава Твоя будет являться, и по слову Твоему защита будет, Господи, идти. И мы сегодня, Господи, укрепившись этим словом, предаемся Твоей благодати, предаемся Твоему Духу, аминь, и твердо укрепившись, уповаем на благодать Твою, стоять на пути Твоей во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал аминь. Воздайте славу Богу. Аллилуйя. Слава Господу. Now, пойми и запомни это. Господь чтет помазанника своих. Если ты стоишь за Богом, с Богом, Он тебя почтит. Будьте благословенны.